рейсом стаи людей направляются к югу. Вы ведь тоже хотели на солнце взлететь прямо так, из нашей постели я лежал мою руку, когда ты мне сказала, что это еще один фильм про разлуку. И я кричу: остановите пленку. Это кино я уже смотрел. Эй, режиссер, заканчивай съемку. А он смеется в объектив, как прицел. Последние титры. Ты уехала к морю, а я холодные горы обнялись на прощание и стукнули сумки на фоне молчания. Нам дошел до свободы, мы с тобою одной и той же породы, да, мы слишком похожи, значит выберут нас на роли совершенно случайных прохожих. И я кричу: остановите пленку. Это кино я уже смотрел. Эй, режиссер, заканчивай съемку. А он смеется в объектив, как прицел. И я кричу: остановите пленку. Это кино я уже смотрел. Эй, режиссер, заканчивай съемку. А он смеется в объектив, как прицел. Остался нам последний кадр кинопленки, и мы хотим сегодня вам сказать, что мы, вчерашние мальчишки и девчонки, готовы все вершины в жизни покорять. И думаем, что каждый жизненный шаг он будет сделан вместе с вами. Мы навсегда останемся друзьями, и то, что дали вы, останется навеки с вами. Без вас не сможем мы никак. Мы благодарим всех учителей, которые когда-то преподавали у нас и сегодня пришли к нам на праздник. Мы от всей души благодарим Дорогову Татьяну Ивановну, Татьяну Григорьевну, Алису Аллу Владимировну Болдыреву Татьяну Петровну И, конечно же, Костыреву Наталью Камиловну. Наступает самый волнительный момент нашего праздника. Для вас, дорогие выпускники, прозвучит последний звонок. И для дачи последнего звонка мы приглашаем на эту сцену руководителя школы 1994 Максюту Надежду Ивановну.